Волнительный момент закрытия кинофестиваля, вручение «Золотых крыльев». Сама церемония прошла весело. Жгли, как говорится, все. Губернатор, который дважды назвал один из торговых центров серебром, и президент «Зеркала» Павел Лунгин, который сравнил коммерческое кино с сосисками. Ты идешь в супермаркет, покупаешь 2 часа времени, как пачку сосисок. Потом ты их съел. Ты не думаешь, кто их приготовил, не думаешь, откуда они, что это, кто это. Просто съел и забыл. А авторское кино – это всегда авторская личность с ее проблемами. Поэтому, если у вас есть проблемы, если у людей есть проблемы, им надо смотреть авторское кино. Проблемы меньшинств, женщин, детей. О подростках Афганистана, которые сбились в банду, картина «Земля просвещенных». У нее приз зрительских симпатий. Ленте досталась и статуэтка за профессиональные достижения. Мой фильм об Афганистане – это и часть истории России, поэтому для меня было очень важно показать свою картину здесь. Для меня эта премия стала совершенно неожиданной, потому что я ехал сюда, чтобы быть с вами. Документальная программа «Арт Док Фест». Главный приз «Большое зеркало» фильму «Дон Жуан» Ежи Сладковского. Тронная речь на английском, сложности перевода и свежие решения от польского классика. Я очень рад. Я снял больше 30 фильмов в России. Просто говоря, спасибо на все фестивали, это вам очень нравится. Спасибо. Спасибо. Но почему ты никогда не сталкивался с русским языком? Первый раз неделю назад здесь, начали переводить обратно. А вот обладатель гран-приза награды приехать не смог. Путь из Колумбии не близкий. Филиппе Геррера, режиссер фильма «Темный зверь», прислал видеообращение. Его картина о 3 женщинах, которые бегут из провинции в столицу, где хозяйничают террористические группировки. Диалогов в картине нет. Героини молчат, лишь изредка стонут от боли. Мне было очень приятно, я был очень польщен и счастлив, когда узнал о получении столь важной награды моим фильмом. Я хотел бы разделить эту радость с моей командой, моими продюсерами и, разумеется, со зрителями. Более 100 фильмов авторских, массовых, документальных, анимационных, творческие встречи, поэтические вечера и новая площадка в Иванове, о которой как раз и говорил Павел Коньков – «Крыша». В таком этапе пока трудно предсказать, сколько лет будет жить фестиваль, потому что он пока растет. И я уверен, что до заката ему еще очень-очень далеко. Еще на открытии 10-го «Зеркала» Павел Коньков пригласил всех гостей на 2-й юбилей фестиваля, обещая хорошему кино в Иванове быть. Дарья Костина, Денис Железов, программа «Губерния».